Жители и гости городского округа Люберцы окунулись в атмосферу 90-х и услышали любимые хиты того времени. В рамках губернаторского проекта «Лето в Подмосковье» в Центральном парке состоялся концерт памяти Юрия Шатунова. На нем работали мои коллеги. Вместе! Эти песни знают наизусть несколько поколений. У многих они ассоциируются с молодостью, первой любовью и беззаботным детством. Легенда 90-х Юрия Шатунова не стала 2 года назад. Но его хиты по праву можно назвать бессмертными. Самые родные, да. Самое детство слушаем. У меня в телефоне закачан здесь его сборник. Я обожаю его. Молодости. Да. На самом деле, не совсем молодости, наших да. детей. Мы сами были несколько раз на концертах. Живой его слушали. Везде, да. Очень жаль, очень жаль. Ему было 16, нам уже 27. И мы с удовольствием слушали. Очень жаль, очень жаль. Большая потеря. Я с детства люблю Юру Шатунова. Культовые песни группы «Ласковый май» представил исполнитель кавер-версии «Искандер». На протяжении нескольких часов десятки посетителей парка пели вместе с ним любимые хиты 90-х. Луиза Егиазарян, Сергей Гвоздев, телеканал ЛРТ.